пострадавших от Золоторога. Золоторог это смотрящий от партии регионов бывший, который совершал ряд преступлений и остался безнаказанным. То есть, скорее всего, что он просто давал взятки судьям, бабушкам, судьям, ну и в других тоже судьях. — то есть, сегодня еще раз, что происходит, еще раз? Сегодня мирная акция протеста, в поддержку пострадавших от рук Золоторога. Это судья? Это бывший смотрящий от партии регионов, mm -hmm. житель города Днепропетровска, который совершил ряд резонансных преступлений и ушел, и остался безнаказанным. До mm -hmm. сих пор находится на свободе. Где он сейчас находится Сейчас, он находится на, на свободе, и свобода пересека, передвигается по городу. Несмотря mm -hmm. на то, что на нем, повторюсь, несколько преступлений, которые доказаны все полностью. Есть пострадавшие люди, причем не только там, еще и физически пострадавшие. То есть он совершил, допустим, резонансное преступление, резонансное преступление совершил до ТП, где пострадал пенсионер. То есть мы просто поддерживаем жителей города Днепропетровска, которые не могут сами отстаивать свои интересы. Поэтому собрали общественность в поддержку пострадавших. Uh -huh. Скажите, пожалуйста, как его еще раз зовут? Геннадий Золоторог. А, сегодня здесь в суде что-то какое-то рассматривается. Да, слушается или... дело, как раз по поводу золоторога решение, будем поддерживать. Наши активисты находятся в зале судебного заседания. Как только будет какое-то решение, будет что-то известно, мы сообщим общественности через интернет, через средства массовой информации. Будем стоять до последнего. А, судья, судьи вообще поддерживают вас или все-таки на стороне, на, на региональной стороне? Дело в том, что нам не удалось добиться результата в Бабушкинском суде. Надеемся, что в операционном суде нас услышат. Расскажите, пожалуйста, что этот человек вообще в то, что там куча этих преступлений совершено. Вот, ну, в частности, по вот ДТП, как бы все, всем это общеизвестно, а то ряды мошенничества, всяких фактов. Для того, чтобы ознакомиться с документацией, когда выйдут наши адвокаты, которые тоже поддерживают пострадавших. А вы кто? Я просто активист, который проявляет свою гражданскую позицию. Это какая-то организация? Это не организация, это жители города Днепропетровска, которые проявляют свою гражданскую позицию. А вы сегодня включили тот казацкий марш, играл? что мы считаем, что как патриоты, как жители Украины, мы должны оставить свои позиции. И Казанский марш как бы способствует, поддерживает наш дух. Спасибо большое. Спасибо.